Федеральный канцлер Австрии Себастьян Курц призвал Россию вернуться за стол переговоров для урегулирования ситуации на Донбассе, назвав ее действия агрессией. Соответствующее заявление он сделал на совместном брифинге с президентом Украины Петром Порошенко в Киеве, добавив, что ситуация на Востоке вызывает обеспокоенность, сообщает пресс-служба главы государства. «Я сейчас говорю не только как канцлер Австрии, но и как глава Совета ЕС. Мы ожидаем очень четкой реакции на российскую агрессию, и в связи с этим в июне этого года мы продлили санкции против агрессора», сказал Курц. Он также уточнил, что возвращение к переговорам нужно также и в нормандском формате. Даже если будет мало прогресса, то все равно необходимо продолжать, поскольку это единственный формат, который у нас пока есть, и единственная возможность для того, чтобы вести переговоры и когда-нибудь найти мирное решение, заключил Курц. В свою очередь глава украинского государства отметил важность партнерства с Австрией. «Мы хотели бы видеть Австрию государством, которая помогает двигаться Украине в направлении возвращения нашей страны в семью европейских народов». При этом он напомнил, что в Верховной Раде уже зарегистрирован его законопроект о закреплении в Конституции Украины европейских и евроатлантических стремлений украинского народа. Порошенко поблагодарил за поддержку украинских инициатив и стремлений, начиная с ситуации предоставления Украине макрофинансовой помощи и заканчивая поддержкой в вопросе продления санкций против РФ в случае невыполнения ею Минских договоренностей.